Итак, ребят, всем здравствуйте. Хочу поделиться таким вот лайфхаком с ладовистой, с резинками. Звуки. Скрипят вот эти вот резинки. Итак, я купил на Озоне вот такую херню. Силиконовая смазка для уплотнителей. То есть я это делаю уже не первый раз, как бы. Смазываю вот эту резинку и внутреннюю. То есть закрыли. Никаких звуков нет. А теперь с этой стороны. И задняя. Сейчас смажу, и все пройдет. Ну, уже не первый раз так делаю, так что кому будет полезно, пользуйтесь.